Доброе утро. Надеюсь, все меня хорошо слышат. Меня зовут Елена Таланова. Я администратор партнерского отдела. Сегодня в вебинар расскажу о камине Кварплата версия 2.0. Мы сразу оговорим с вами регламент. Сначала я расскажу вам о программе, о ее назначении, о преимуществах, кому предлагать данную программу для работы. Затем к нам присоединится наш разработчик Антон Бурашников, который ответит на все интересующие вас вопросы. Поэтому пока я веду презентацию свою, пишите вопросы по ходу. И когда Антон придет, он ознакомится с вопросами и даст вам ответы на них. Итак, камин Кварплата версия 2.0, вообще очень интересная программа, касающаяся, наверное, каждого из нас. Все мы получаем квитанции, и у нас есть возможность посмотреть, как же их начисляют. Кварплата – это современное эффективное решение для автоматизации расчета кварплаты и коммунальных платежей в любых регионах России. Предназначена для расчета стоимости начисления квартплаты, в первую очередь, конечно, для ведения паспортного учета. В программе можно регистрировать поступление оплат, планировать и распределять расходы и, конечно же, самое главное, что немаловажно, формировать специализированную отчетность. В программе могут работать, начиная с таких мелких компаний, как ТСЖ, товарищество собственников жилья, до более крупных уже компаний, управляющих до крупных центров, жилищно-строительные кооперативы, жилищно-эксплуатационные конторы, жилищно-эксплуатационное управление и паспортные столы, так как есть отдельная вкладка для паспортиста. На нашем рынке в данный момент разработано много программ для расчета квартплаты. Что мы можем выделить именно в нашей программе? Это, конечно же, введение учета по нескольким организациям в одной базе. Например, один бухгалтер ведет сразу несколько компаний мелких, например, таких как ТСЖ, может установить отбор и ввести по конкретной базе. Можно ввести неограниченное количество лицевых счетов в одной базе без дополнительной оплаты. Очень наглядно, интуитивно понятный интерфейс. Это как во всех наших зарплатных решениях, если вы уже, конечно, я так думаю, знакомы с ними. Работа ведется в общем журнале документов. Есть пошаговый помощник расчета кварплаты с высокой скоростью расчета. Можно делать выгрузку из файлов Excel, формировать отчеты по начислениям кварплаты и ЖКУ, формировать файлы в органы соцзащиты как в бумажном, так и в электронном виде. Регистрировать оплаты можно несколькими способами. Это с использованием помощника ввода оплат, с помощью сканера штрих-кода и загрузку делать из терминалов. Работать в многопользовательском режиме без приобретения дополнительных лицензий. И есть возможность выгрузки данных о суммах начислениях и оплатах программы 1С Бухгалтерия 8 и 1С БУГУ 8. Спасибо. Давайте с вами рассмотрим порядок работы программы по должностным обязанностям. В первую очередь, конечно же, в программе работает расчетчик. Он ведет учет жилищного фонда, фиксирует в программе установку тарифов и нормативов, ведет учет показаний счетчиков, начисляет кварплаты и рассчитывает льготы, ведет учет лицевых счетов собственников и нанимателей и регистрирует оплату. Паспортист может вести паспортный учет граждан, делать регистрацию, снятие с учета граждан, выписывать бланки получения и замены паспорта и вести учет проживающих, в том числе мигрантов. И главный бухгалтер, конечно же, осуществляет контроль начисления кварплаты, ведет контроль и анализ задолженности по оплате и может делать выгрузку из бухгалтерии, то есть бухгалтерию 8.
Вот вы видите на слайде сейчас, как выглядит общий журнал документов. В принципе, он очень похож на наши зарплатные решения. Все документы распределены по закладкам, причем есть галочка «Распределять документы по закладкам», если вы ее установите, и можете сами уже регулировать, какую закладку как бы вам хочется видеть на своем экране. В нижней части экрана располагается поле для быстрого отбора. Если в программе ведется многофирменный учет, можно вот здесь в организации установить соответствующую компанию, ввести собственника, вплоть до лицевого счета дома, квартиры, и можно очень быстро найти нужные документы. Специальные помощники, вот слева мы видели, заполнить справочники, ввести начальное сальдо, начислить квартплату, сформировать квитанции, ввести поступление оплат, могут соблюсти правильный порядок работы с программой и заполнения справочников. Сейчас на слайде представлены некоторые функциональные возможности данного программного продукта. Показывается, что в программе можно ввести информацию о любых начислениях, в том числе и сезонных отключений. При выходе квитанции формирование документов будет формироваться уже данные с учетом тарифов и нормативов. Льготные категории. Здесь мы показываем... На слайде вы видите льготные категории. Возможно задавать программы социальные нормы по площади и услугам. Есть специальные произвольные формулы, на основании которых можно задать разные параметры, и можно уже вывести информацию, по которой можно рассчитывать льготы. Далее. В справочнике «Дома и квартиры» вводится информация, необходимая для расчета и начисления квартплаты и коммунальных платежей, то есть полностью включая площадь, жилую и общую по квадратуре, данные по счетчикам, когда они были установлены в квартире, и полная информация о жильцах. Вот как бы в справочнике собственники-наниматели мы можем указать, кто проживает, лицевые счета, действующие, и какие есть льготники в данной квартире. Заполнять справочники можно с использованием помощников, а можно загрузить данные из файла Excel. Нужно указать путь к файлу и номера колонок и данные, которые необходимо перенести для выгрузки уже далее. Работа с лицевыми счетами. Вся информация содержится в одном окне. Это квартира, владелец счета, какая у него имеется задолженность, сколько льготников проживает, имеется оперативный ввод документа, и можно формировать необходимую отчетность. Вот так выглядит сам помощник для начисления расчета квартплаты. Вы задаете определенный месяц и пошагово можете рассчитать квартплату, сделать ввод показания счетчиков, регистрацию отключения услуг, начисление вот так вот квартплаты, как бы будет выглядеть, и выполнение перерасчета за предыдущие периоды. И можно увидеть начисление и сделать начисление пени. Данная программа позволяет выполнять расчет по установленным тарифам, по нормативам, сделать расчет по показаниям счетчиков, по шкале в зависимости от количества потребления. Можно сделать по произвольным формулам, которые вы сами зададите. При расчете учитывается, что немаловажна сезонность поставки определенных услуг, отключение коммунальных услуг по разным причинам, льготы, которые предоставляются жильцам. Если кто-то временно не проживает, это тоже можно учитывать. Начисление пени за просрочку платежей и изменение площадей домов и квартир. Программа позволяет формировать квитанции, причем несколькими способами. Можно выбрать печатную форму квитанции, в том числе со штрих-кодом, и
Можно настраивать отображение данных по показаниям счетчикам, внести произвольные какие-то тексты о вашей организации, данные там, или еще там какие-то, вдруг что-то захочется написать. Вот так выглядит квитанция. Ну, в принципе, мы все ее видим каждый месяц, оплачиваем. Так что уже квитанцию можно знать, как выглядит. Вот оплату можно выполнять вручную или с использованием сканера штрих-кода. Также программа позволяет загружать данные из терминала приема платежей. Вот можно планировать и регистрировать расходы. Вот так вот как бы это выглядит. Формирование отчетности. Формировать отчетность можно в органы соцзащиты, как я уже говорила, можно в бумажном и электронном виде это делать. Отчетность можно формировать по начислениям и оплатам, по показаниям счетчиков, по расчетам с собственниками и нанимателям, по должникам, по тарифам на коммунальные услуги, по домам, по лицевым счетам, по льготам. Можно ввести реестр отключения услуг и формировать произвольные отчеты. В программе есть выделенное место для паспортиста. Паспортист может вести учет проживающих граждан, выдачу документов, регистрацию. Можно вводить любые документы. Если паспортисту необходимо выдать какую-либо справку, то программа автоматически заполняет данные и выводит справку на печать. Можно вывести абсолютно пустой бланк, который заполнит сам проживающий уже. Так что вот так вот можно формировать специализированную отчетность. Вот так она выглядит. Надеюсь, все успевают посмотреть. Данная программа Камин Кварплата версия 2.0 разработана у нас на 7-й платформе, поэтому, естественно, мы рекомендуем переход с 7 на 8, и есть соответствующие льготы, можно приобрести программу по апгрейду, и можно сделать выгрузку данных с предыдущей версии. Выгрузка данных реализована о суммах начисления оплат в программу с 1С бухгалтерия 8, 1С БГУ 8 об оплате квартплаты коммунальных услуг, а также о суммах начислений и сальдо в биллинговую систему Сбербанка. Поставляется программа в 3 версиях. Это основная поставка, в которой включается платформа, конфигурация, для которой необходимо приобрести платформу. Имеется базовая версия, в которой имеются, естественно, стандартные ограничения, как во всех базовых версиях. Имеется инфер-версия, которую мы рекомендуем приобретать партнерам. Поддержка осуществляется оплата со 2-го года. Имеется методическое пособие. Обращаю ваше внимание, что цены указаны для конечных пользователей. У партнеров, естественно, имеется своя соответствующая скидка согласно статуса. Если не знаете цены, можете запросить у нас в партнерском отделе, мы вам вышлем, или же можно посмотреть цены у нас на сайте. Да, не будем про скидки партнеров, да, все об этом знают. Так, для программы есть на сайте есть обновления, можно скачивать линии консультации, можно задействовать по телефону, электронной почте. Сейчас я вам покажу, где можно скачать демо-версию. Вот заходим на наш сайт www.kaminsoft.ru, заходим в продукты, Камин, находим квартплату, версия 2.0. Ой, извиняюсь. Скачать программу.
Обращаю ваше внимание, что вот скачать программу, это полноценная конфигурация, пользователь может в ней работать, вводить данные о себе, о своей организации, фиксировать какие-то отчеты, расчеты, но данная версия работает только 30 дней. Далее при согласии пользователя партнеры приобретают или сами пользователи приобретают программу. Вводите в программу рек-номер, пароль и все данные, которые пользователь ранее уже вводил. Эти все данные сохраняются, и можно, не отрываясь от рабочего процесса, продолжать вести работу в программе. Имеется также у нас на сайте форум с обработками переноса, и куда вы можете ваши предложения вносить. Далее, где можно приобрести программу, партнер, естественно, приобретает в партнерском отделе фирмы Камин, пишите, выставим счет, продадим, или у дистрибьюторов можно взять, а пользователь может обратиться либо к своему партнеру в своем регионе, или либо можно приобрести у нас. Если вы будете приобретать у партнера, то список партнеров Камин на сайте. Сейчас я вам покажу. Вот наши партнеры. Вот здесь, где купить, наша партнерская сеть. Выбирайте свой регион, например, Алтайский край. У нас здесь указаны партнеры, место продажи, где кто может приобрести. Ну, на этом моя презентация заканчивается. К нам уже присоединился Антон, так что можете задавать вопросы, интересующиеся Антон ответит. Сейчас я ему передам слово, не отключайтесь. Спасибо за внимание. Здравствуйте, уважаемые участники вебинара. Я сейчас постараюсь ответить на ваши вопросы, которые возникли у вас в ходе его проведения. Так, первый вопрос. Кстати, если кому-то плохо слышно, пишите. Постараюсь подкорректировать голос. Итак, первый вопрос. Показать на примере расчет общедомовых нужд на холодное водоснабжение по показаниям общедомового прибора учета. То есть индивидуальный прибор учета по лицевым счетам конкретного МКД и есть общедомовой прибор учета. Так, ну я так понял, есть индивидуальный, есть общедомовой прибор учета. И нужно показать, как рассчитывается показания общедомовой услуги. Так, сейчас разверну программу. Ну, тут я смогу показать только действия, которые нужно произвести. Во-первых, это непосредственно ввод показаний групповых счетчиков, то есть нужно ввести показания общедомового прибора учета. При этом проконтролировать, чтобы было заполнено значение в колонке количества. Дальше, ну, соответственно, ввести показания индивидуального счетчика. Точно так же. А затем нюанс. Нужно в документе «Установка тарифов», где вы устанавливаете тарифы на услуги, найти или завести, добавить начисление, которое будет отвечать за общедомовое потребление. Не знаю, сейчас вот в этой базе есть такое или нет. Ну вот, например, тут у нас есть
общедомовой счетчик света и поквартирные счетчики света. И вот тут есть такое начисление потери электроэнергии. Как раз это и есть то, о чем мы говорим, это общедомовые нужды. В этом случае указываем способ расчета по счетчику потери и указываем вид счетчика, потери по которому нужно анализировать. И, соответственно, после того, как, сейчас я вызову помощник расчета квартплаты, после того, как будут введены показания общедомового прибора учета, показания индивидуального прибора, вводится документ распределения потерь. Здесь указывается счетчик, вид счетчика. Например, в данном случае, раз мы говорим про свет, тут будет не газ, а свет. То есть будет анализироваться показания общедомового прибора учета по электроэнергии, сумма показаний индивидуальных счетчиков по электроэнергии и сумма нормативов. И разница, которая получится, будет распределяться указанным способом. То есть как распределить, выбираете способ распределения, и на кого распределять. На всех, на квартиры со счетчиков, либо на квартиры без счетчиков. Но здесь имеется в виду даже не на квартиры, а на лицевые счета, которые в них проживают. Вот, ну, в принципе, на этом все. После того, как введен документ распределения потерь и в установке тарифов задан способ расчета услуги по счетчику потери, можно производить расчет квартплаты, и программа посчитает именно вот то количество на общедомовые нужды, которое нужно. Есть, конечно, свои нюансы, но если эти нюансы возникают, то, соответственно, пишите нам, либо на hotline. Все письма сразу пересылаются мне, если сотрудники линии консультации затрудняются ответить. У нас было несколько случаев, когда действительно была нестандартная ситуация, и я помогал. Либо помогал задать произвольную формулу для расчета той или иной услуги, либо как настроить документ распределения потерь, либо ввести показания счетчиков. Так, тут дополнение к этому вопросу. Как это выглядит на форме PD? Так, ну тут что-то я, наверное, понимаю, что тут все просто, но аббревиатуру PD я затрудняюсь расшифровать. Если вас не затруднит, расшифруйте, пожалуйста. В форме платежного документа. Понятно. Счет, квитанция. На форме платежного документа это выглядит, ну я так понял, здесь имеется в виду единая форма квитанции. Сейчас посмотрим, когда было последнее начисление квартплаты у нас. Так, допустим, вот в июле. Так, ну, сейчас я продемонстрирую просто, где что должно быть. Так, это у нас июль, единая форма. То есть как это будет выглядеть? Так, вот еще важный момент. Если вы пользуетесь единой формой квитанций, то нужно, чтобы открыть справочник начисления услуги и проконтролировать. Например, найти начисление, которое отвечает за общедомовое потребление. В данном случае это у нас потери электроэнергии. И проконтролировать, что на закладке «Входящие», точнее, я извиняюсь, не потери, а электроэнергия. Мы берем основное начисление, электроэнергия, заходим на закладку «Входящие», и нужно, чтобы начисление, отвечающее за общедомовое потребление, было указано в соответствующем поле. Повторяю, это необходимо только тогда, если вы пользуетесь единой формой квитанции и формам, подобным ей. Подобным ей это единая форма. Тут есть единая форма соцтума и единая форма для Московской области.
Вот. А как это будет выглядеть? Например, вот у нас электроэнергия и колонка. Индивидуальное потребление, общедомовые нужды. Я не знаю, сейчас найду ли я пример, где электроэнергия начислена. Так. Потери здесь нет. Так, ну вот, например, потери электроэнергии. Это у нас май 2013 года, дом номер 120. Так, мотаем назад. 2013 года, номер 120. И примерно вот так вот это будет выглядеть. То есть электроэнергия, индивидуальное потребление, общедомовые нужды, объем коммунальных услуг, также размер платы за коммунальные услуги тоже будет разделяться. Также в разделе 4 справочная информация будет выводиться суммарный объем коммунальных услуг в доме на индивидуальные в помещениях дома и на общедомовые нужды. Также текущие показания приборов учета индивидуальных и общедомовых. А если брать обычную форму квитанции, наверное, зря я закрыл. Так, возвращаемся в май. То есть мы, например, если мы возьмем вторую форму квитанции, дом 120. То общедомовая услуга потери электроэнергии, можно в данном случае назвать ее электроэнергия УДН, будет выводиться просто отдельной строкой. Тут как раз мы видим, есть и начисления, и льготы, и перерасчеты. То есть такая наглядная форма. Так, тут просят продемонстрировать на конкретном примере. Но знаете, к сожалению, по времени у нас ограничено, поэтому мы можем пользоваться только теми примерами, которые реализованы в данной реальной базе. И я тут максимум, что я могу сделать, это показать вам этот пример. Кстати, май. То есть показать действия, которые нужно сделать, чтобы общедомовые приборы учета были учтены. Например, поскольку мы рассматриваем май 2013 года, можно даже обратиться опять-таки к помощнику расчета. То есть указываем дом 120. Проверяем тарифы. Это первое, что мы делаем. Например, потери электроэнергии. Начисление, способ расчета по счетчику потери. Должен учитываться вид счетчика свет. Идем дальше. Дальше мы вводим показания общедомового прибора учета по электроэнергии. Далее вводим индивидуальные показания. Например, как в данном случае. И далее документ распределения потерь, который проанализирует количество по индивидуальным счетчикам, прибавит к ним количество по нормативу и полученное значение вычтет из показаний общедомового прибора учета. Полученную разницу программа распределит. То есть в данном случае объем общедомовой 100, 50 относится к приборам учета,
индивидуальным и нормативам, а 50 надо распределить. Ну, в данном случае не совсем, конечно, хорошо, что у нас всего одна квартира. Нагляднее было бы, если квартир было бы хотя бы несколько. Ну, к следующему вебинару я вот эту базу чуть-чуть подмодифицирую, чтобы показать более наглядно. Именно расчет по общедомовым нуждам. Вот, а так вот это именно самые главные два шага. То есть при установке тарифов задать способ расчета по счетчику потери для услуги ОДН и при вводе показаний счетчиков в конечном этапе ввести документ распределения потерь ресурсов. В принципе, тут особо сложного ничего нет. Единственное, конечно, что может вызвать сложности, это то, что, например, если у вас есть помимо индивидуальных приборов учета лицевые счета, расчет которым производится по нормативам, то нужно тогда зайти в справочник видов счетчиков и указать, в каком из наборов тарифов какое начисление рассчитывается по нормативу. Поскольку при расчете по нормативу программа не знает, к какому счетчику он относится, то это необходимо указать самим. Также у нас имеются обучающие вебинары, записи обучающих вебинаров, где подробно рассматривалась эта ситуация, именно с начислением, в том числе и общедомовых ресурсов, начисления по общедомовым нуждам. Если у вас есть желание, вы можете этот курс просмотреть. Там как раз вот реализован именно сквозной пример. Можно обратиться либо в партнерский отдел, либо в наш учебный центр. И я думаю, проблем с предоставлением нужных материалов не будет. Так. Следующий вопрос поступил. Можно ли выделить некоторые услуги, например, домофон и антенна, отдельно от остальных услуг, так называемое расщепление платежей? Вопрос по капремонту. Да, это можно сделать. Например, в том релизе, который был выпущен. Вот, например, сформируем квитанцию. Например, возьмем вторую форму. За июль по дому. Московская. Но нам, я так понял, нужны не все услуги, а только часть. Например, нам нужно только, возьмем тот же домофон. Нам нужен, допустим, один домофон. Можем указать в поле «За услугу». Кстати, это вот сейчас в августе планируется 24-й релиз программы, где, тут, к сожалению, я не смогу это продемонстрировать. Тут у нас, кстати, был клиент, который писал нам на Hotline и в партнерский отдел, по-моему. Именно вот вопрос был по капремонту. Я ему вчера буквально высылал индивидуальное обновление, чтобы можно было в квитанциях выбрать услугу или список услуг, по которым нужно ее формировать. Здесь, к сожалению, квитанция тоже выводится, конечно, если тот же домофон поищем. Квитанция тоже выводится, но в новом релизе, который я предоставил, там можно выводить эту квитанцию в других формах, например, в форме 1 или в форме 3. А в релизе 23 эта форма
довольно-то, эта форма одна. То есть вот какая есть, такая есть. Вот и также в том обновлении, которое я высылал, там содержался дополнительный отчет. Вот рядом с квитанциями был отчет региональному оператору о предоставленных услугах. Вот я хочу задать вопрос, не вы ли это были? Не вы ли просили у нас это обновление? Так, не вы. Ну, то есть тогда получается, вы можете запросить у нас это обновление, то есть прислать нам просто письмо на Hotline с пометкой, что вышлите нам обновление по КАП, чтобы можно было формировать отдельные квитанции по отдельным услугам в более удобной форме и формировать отчет оператору. И мы вам вышлем это же обновление. Ну что такой вопрос действительно актуальный. Какой отчет по оператору? Нас спрашивают. На самом деле я не могу сейчас этот отчет вам вывести. Тут, к сожалению, установлен последний релиз. Этот функционал я реализовал в том релизе, в 24-м, который еще не вышел. Ну, могу только сказать, что как он выглядит. Он выглядит так. Указывается, в заголовке отчета указывается отчет региональному оператору о предоставленных услугах, отчет по многоквартирному дому. Указывается дом, по какому адресу расположен, и в списке услуг выводится фамилия, имя, отчество проживающего, владельца лицевого счета, и какая задолженность у него по указанным услугам, сколько оплачено, какой перерасчет и какой конечный остаток. И внизу формы указывается, какая сумма, общая сумма оплаты по данным услугам. Но обычно этот отчет формируется либо на одну услугу, либо на несколько услуг одного поставщика. Примерно вот так. Так, вот спрашивают, можно ли его посмотреть и получить от вас его. Да, можно. Вот сейчас, к сожалению, посмотреть его нельзя, но, как я уже сказал, вы можете запросить у нас обновление, просто прислав письмо либо в партнерский отдел на адрес партнерского отдела, либо на наш hotline. hotline@kaminkaluga.ru. И мы вам тут же вышлем ссылочку на обновление, где вы все сможете посмотреть. Вот, естественно, если будут какие-то замечания и вопросы, то обращайтесь по тому же адресу, и максимально оперативно я постараюсь вам помочь. Так, жду еще вопросы. Может, какие-то предложения у кого есть. Кстати, в новом релизе также планируется, пока формируются вопросы, я расскажу, что планируется. Значит, планируется ввести документ новый возврат оплаты. Зачастую бывает так, что, например, какая-то бабушка нечаянно оплатила не по своей квитанции, и в дальнейшем эту оплату надо как-то stornировать. Вот в новом релизе как раз и в том обновлении, которое я могу выслать, этот документ содержится, его можно использовать. Так и называется возврат оплаты. Также планируется добавить обработку свертки информационной базы, то есть указать дату, на которую базу нужно свернуть, то есть перенести сальдо по лицевым счетам, показания счетчиков, значение тарифов услуг, и после этого предыдущие документы все удалить. Ну, это для тех случаев, когда база уже действительно большая. Так, спрашивают, не готовите ли релиз на управляемых формах? Ну, если честно, хотелось бы начать уже разработку на управляемых формах с попутным устранением мелких недочетов по производительности, но, к сожалению, пока на это нет времени. Я перед своим руководством поставил данный вопрос, но, судя по всему, раньше, чем начало следующего года, мы разработку не начнем. Ну, может, конечно, и раньше. Я не исключаю, что обязанности могут перераспределиться, может быть, как-то между своими сотрудниками это распределим, но, тем не менее, в планах это есть.
реализовать на управляемых формах с возможностью доступа владельцев лицевых счетов. То есть, например, чтобы лицевой счет, владелец лицевого счета, плательщик, мог подключиться к базе и увидеть только свои данные. То есть состояние именно своего лицевого счета, в том числе и распечатать сам себе квитанцию. В планах это есть. Так, ну что ж, пока вопросов нет. Хочется сказать огромное спасибо участнику ARM под ником ARM за его вопросы, потому как он, я так смотрю, единственный, кто их задавал. Если у остальных появятся дополнительные вопросы или предложения, пишите либо на нашем форуме на сайте kaminsoft.ru или kamin.rf, и мы все это рассмотрим. Так. Вот также мне пояснили, что активный партнер – это партнер из города Вологда. Армен. Армен, спасибо. Так, ну что ж, данный вебинар мы пока завершаем. Спасибо всем участникам. До новых встреч, удачного дня.